Всем привет! Хочу показать вам вот такой ножичек Victorinox. Это какой-то солдатский вариант. Офицерские они. Вот такие овальные, а это с подпальцевыми выемками. Значит, какой-то акционный, потому что я, честно говоря, не видел в продаже таких ножей. Идет сумочка номерная, джинсовая. Вставляется нож, и сюда, видимо, вставляется фонарик Maglite. Так, здесь складывается вот таким образом. Ну, что тут есть? Основное лезвие, теперь пила и консервный нож с отверточкой и открывашка со снятием изоляции, и также широкой большой отверткой. На этой стороне шило и штопор. Всем пока!